Вот, например, в Шотландии сейчас в сентябре пройдет референдум о независимости. Но эта история обсуждается ну, у них ценность. обсуждая о, о независимости Шотландии. Эта история обсуждается годами. И когда этот референдум там назначен за год, и сейчас шотландцы они не проголосуют за независимость Шотландии, потому а, что а они к, посчитали, а они посмотрели, думает. им это не нужно, это, им это не выгодно, не ни финансово, никак их никто там особо не ущемляет, поэтому в Шотландии останется в составе Великобритании. Вполне то же самое у нас можно делать с тем же там Донбассом. Сейчас ну, такая популярная думка, что почему Европа, скажем так, поддерживает унитарную систему, унитарную форму управления в Украине, потому что она боится таких референдумов, скажем так, и власне у себя. Каталония может ж это то же самое, Шотландия. Ну, в Каталонии взгляду. другая история, там центральное правительство не дает разрешения на референдум, поэтому этот референдум, если он даже и состоится, он не будет никем признан. Поэтому... Ну, у нас тоже никто не давал дозву. Ну, в Крыму... Крыму, да, тоже. Поэтому здесь, я повторюсь, что если есть нарыв, его нужно вскрывать, вычищать, и окажется, что все нормально, все, все прекрасно заживает. Потому ну... что были же те же замечательные опросы в февральские о каких-то там сепаратистских вещах, то в Донецкой области 33% поддерживают такие идеи, а в Луганской 25%. То есть говорить по, по сути нечего. Спокойной остановки, обстановки, если люди разберутся, им спокойно все расскажут, эти все идеи какой-то там независимости, они полностью провалятся, да и все.